Всем приветики! 17 июня, 23 год, новый день, новое видео. Мой канал «Сам себе режиссер». Меня зовут Ольга. Вышла, такой ветер был. Вот эти деревья напополам сгибались. Может, сейчас дождусь. Вышла, камеру поставила. Все, они стоят как солдатики. Ну, ветер-то шумит, конечно. Но не на такой, как я сначала подходила. Вот как завороженная. Сильный ветер, когда солнце хорошее, небо тоже такое чистенькое, такими облачками. Но ветер, ветер. Если куда-то идти, шляпу унесет. Качаются, но не так, как я, когда шла сюда. Вообще наклонялись напополам. Растения мои пока еще ждут. Солнышко пригревает. Помидорки вчера рассаживала. Зашла на балкон рассаживать помидорки балконные. Зашла в 2 часа, а вышла в 5. Я даже не заметила как. Вроде потихонечку, потихонечку. А так быстро время пролетело, ужас. Хотела куда-то сходить, но у нас вчера такой дождь был. Сильный дождь был весь день. Конечно, бы никуда не пошла. Но с утра была мысль такая. А потом зашла сюда, а проснулась до 9:30. 9:30 вчера встала, потому что где-то в 4 часу только уснула. Аудиокнигу слушала. И как-то так незаметно книга закончилась. Я посмотрела 3 часа ночи. Думаю, что же это я так? Сегодня суббота. Мы как-то с Екатериной вроде собрались сходить на набережную. Там по-новому украсили такими скульптурами из растений. Ну, красиво, я смотрела фотографии. И никак не соберемся. Сегодня суббота, сегодня, скорее всего, у нее внучка. Ей некогда будет. И ножка еще у нее не зажила. Ну что, 2 дня назад хромала еще. Так что все равно найдем время. Лето большое. Хотела набережную заснять. Ну вот все равно качают, но не так, как они. Я аж напугалась, не сломались бы. Они прям напополам слаживались. Прям вот так я аж дома видела. Вот вышла уже, все, успокоилась. Вот такой ветер. Прям штормовой. А вот мои рассаженные помидорочки. Все в горшки собрала, старые всякие. Немножко мерганцовкой все обработала на землю. Ну вот, как-то так. Вот даже какой горшок. Он в прошлом году такой стоял, ничего. Мне и так надо уничтожать уже все эти горшки. Во, и даже в ведре осталась земля, думаю, сюда воткну. Сделала вот такие вот веревочки. Почему-то они вот листочки какие-то вялые. Полито хорошо, земля мокрая. Земля новая. И садовая, и перемешанная с покупной. Потому что одна покупная, она не полезная. Там один торф какой-то. Мне так говорили. Ну вот вчера занималась. Здесь у меня еще вон можно рассаживать. Это желтые. Прямо с ягодок. Ну, с ягодок, ну, помидорки как ягодки. Я прямо сюда положила одну помидорку. И все. Они прямо зашли кучкой. Вот
Вот такие с зимы остались. Я приехала, они у меня на засохшем стебле. Вот столько было помидорок. Куст засохший, а помидорки на нем вот так висели. Я взяла, положила сюда 2 помидорочки. И вот выросла. Такой вот укропчик у меня. А здесь покупные помидоры красные. Я в Комсомольске рассаду брала. Они как-то вот понежнее. Эти такие, как дубки прямо. А эти какие-то понежнее. Может, укроп их задавил? Был укроп тут. Даже незаметно его не сеяла. Вот. Просадила много. Много рассадила. Ну, что пустовать будет балкон? Особой тут чистоты нет такой. Вот отсюда я пересадила, 2 оставила. Надо вот Кате отдать. Она так без энтузиазма говорит, ой, у меня места нет. Ну, не знаю, откажется, значит, откажется. Я заранее приготовила вот ей. Отсюда вот убрала. Еще можно тут. Ну, где ж взять чебулашек? Я уже все, что могла. Вот даже у меня фильтр был сломанный, и то я его заполнила. Такой тоненький, что-то такое какое-то. Это красное. Ну вот. Это трава. Посадила. Фиолетовая, как она называется. И здесь все занято. Все. Ну, убраться надо будет потом попозже. Все позатарила, все позатыкала. Вот оно мне надо. Розочка еще только-только никак не соберется. И вот эти так оставлю здесь. Львиный зев. У меня 1 год как-то был. Подцветочник полностью. Ой, цвели хорошо так. Но в мелкий посадила. Что-то я пожалела, что в мелкий посадила. Тут повял маленько укропчик. Солнышко вышло и помял. Ох и ветер, ох и ветер. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч. Ты волнуешь синее море, и тарата на просторе. Пушкин молодец. Все у него было как в сказке. Не знаю, чем сегодня заняться. Печенье по 2 штучечки съедаю, жалко свое здоровье, сильно жирные. Но я решила все-таки не такие. Это как-то, знаете, грубоватые все-таки. Они рассыпчатые, они так это. Но мы когда-то при СССР покупали, знаете, какие? Возьмешь в руки, и они прям рассыпаются в руках. Такие мы ели. Не знаю. Или я муки больше положила. Интересно, здесь очень мало яиц почему-то. Надо попробовать желток положить, а не белок. От желтка всегда рассыпчатее. Даже если бисквит делаешь на желтках, он такой, знаете, сыпучий получается. Ну, может, когда-нибудь еще сделаю. В магазин надо идти. Масло заканчивается. Но здесь такого нет масла. Надо в центр ехать. Да. Хорошее лето, мне нравится. Жары нет пока, слава богу. В жару вообще бы я не вышла. А сейчас вот ветер, конечно, уже шляпу не одевать, солнца особого нет. А прическу, ну, постараться расчесаться так, чтобы дыбом не стояла хоть. Позакрепить хорошо волос.
И поехать, наверное, надо. Съездить. Чего дома сидеть? Наверное, съезжу.